Всем привет! Не так давно я выкладывал видео о создании параметрической модели зубчатого колеса. Если вы еще не видели это видео, то ссылка на него появится в правом верхнем углу экрана. В прошлый раз я ограничился расчетом геометрии зубчатых колес без смещения исходного контура. А сегодня покажу, как можно доработать модель и ввести в расчеты новую переменную, тот самый коэффициент смещения. А затем покажу, как оформить чертеж зубчатого колеса. Для того, чтобы изменения после введения коэффициента смещения были более наглядными, я создал эскиз, который будет отражать первоначальную геометрию зубчатого венца. Итак, первым делом откроем окно управления уравнениями и добавим новую переменную коэффициент смещения исходного контура, который будет равен 0,5. Затем нам необходимо откорректировать формулу расчета диаметров вершин и впадин зубьев. И кроме того, формулу расчета толщины зуба по дуге. На этом работа с формулами завершена. Закроем окно управления уравнениями. Обратите внимание, SolidWorks перестроил 3D-модель зубчатого колеса, и геометрия зубьев изменилась. Больше этот эскиз нам не пригодится, его можно удалить. Теперь давайте создадим новый чертеж SolidWorks. И добавим на чертеж два стандартных вида. Для вида слева добавим вырыв по оси детали. Как видите, изображение на виде слева не соответствует требованиям, предъявляемым ЕСКД. Чтобы исправить положение, отредактируем деталь. Добавим новую конфигурацию и назовем ее для чертежа. В этой конфигурации отобразим эскиз 1 и добавим вытянутый вырез. Удалим тело детали вне окружности впадин колеса. Теперь создадим новый эскиз и перенесем на него окружность впадин и окружность выступов зубчатого колеса. После чего добавим вытянутую бабышку на величину ширины зубчатого венца. Причем обязательно снимите галочку с параметра «Объединить результаты». Давайте убедимся, что наши изменения не затронули основную конфигурацию модели. И закроем деталь с сохранением изменений. Теперь выберем вид слева и укажем вновь созданную конфигурацию в качестве ассоциированной. Далее уберем штриховку с наружного тела. И добавим осевые линии. А затем добавим на чертеж ширину зубчатого венца и диаметр вершин зубьев. Далее необходимо добавить на чертеж таблицу параметров зубчатого колеса. Для этого вызовем команду
Вставка таблицы «Общая таблица». Наша таблица будет состоять из 3 столбцов и 9 строк. Добавляем таблицу на рабочее поле. Отформатируем ширину столбцов таблицы. После чего заблокируем ширину столбцов и высоту строк. И разместим таблицу в правом верхнем углу чертежа. Заполним текстовую часть. Далее необходимо добавить имеющиеся ссылки из параметров 3D-модели. Для этого откроем 3D-модель колеса и добавим интересующие нас свойства. А именно, модуль зубчатого колеса, число зубьев, коэффициент смещения исходного контура, и делительный диаметр. Сохраним изменения и закроем деталь. Теперь мы можем связать ячейки таблицы со свойствами 3D-модели. Для того, чтобы заполнить параметры длина общей нормали, постоянная хорда зуба и высота до нее, необходимо еще раз отредактировать 3D-модель колеса. Давайте начнем с общей нормали. Создадим эскиз на торце детали. Воспользовавшись инженерным справочником, определим количество зубьев общей нормали для нашего числа зубьев колеса. Оно будет равняться 6. Создадим отрезок общей нормали через 6 зубьев. Далее соединим середину отрезка с исходной точкой и добавим условия перпендикулярности этих отрезков. Создадим еще один отрезок перпендикулярно общей нормали из точки ее окончания и добавим условия касательности данного отрезка к эвольвенте зуба. Теперь общая нормаль полностью определена. Добавим для нее управляемый размер. И запомним наименование размера, скоро оно нам пригодится. Обратите внимание, для корректного перестроения модели в будущем необходимо привязывать геометрию эскиза к исходному зубу кругового массива. Теперь перейдем в свойства детали и добавим новый параметр длина общей нормали. В значении параметра укажем в двойных кавычках имя размера, собака, имя конфигурации детали, собака, имя файла. И сохраним изменения. Далее скроем имеющийся эскиз и создадим еще один для вычисления постоянной хорды зуба. Добавим на эскиз делительную и начальную окружности зубчатого колеса.
Соединим осевой линией середину вершины зуба с исходной точкой. А затем проведем касательную от начальной окружности к эвольвенте зуба. Добавим точку пересечения этого отрезка с делительной окружностью и осью симметрии зуба. Далее отразим отрезок относительно оси зуба и соединим точки на эвольвентах. В итоге мы получаем два интересующих нас параметра – постоянную хорду зуба и высоту до нее. Запомним наименование размеров и сохраним изменения в эскизе. Вызовем окно свойства файла и добавим еще два параметра – постоянная хорда зуба и высота до постоянной хорды зуба. Сохраним изменения и закроем деталь. Наконец, добавим недостающие параметры в таблицу. На этом пример оформления чертежа зубчатого колеса закончен. Давайте попробуем изменить исходные параметры детали и проверим, как они отразятся на готовом чертеже. Для этого откроем модель для редактирования. Вызовем окно управления уравнениями и изменим значение параметров модуль, число зубьев, ширина зубчатого венца и коэффициент смещения исходного контура. Так как число зубьев общей нормали изменилось, откорректируем ее эскиз. Сохраним изменения и закроем деталь. Обновим отображение вида слева, скрыв и отобразив его. Отлично, параметрический чертеж и модель зубчатого колеса со смещением исходного контура готовы. Спасибо за внимание.